Что у тебя за деньги тут, Саня? Смотрите, вчера купил Tesla Model Y за 20 тысяч и X3 за 6 тысяч. Вот, это Tesla, а вот это X. Вроде и пачечки небольшие, да? Да, совсем небольшие, так что сейчас посчитаем и поедем платить. А, ну считай. И поехали. Так, дальше. Так что, кто хочет авто из США, по номеру в описании можете к нам... Ой-ой-ой. Нассовал денег, что они аж вылетают. Что, кто хочет авто из США, обращайтесь. Деньги не помещаются в машинку. Да, так что... Так что что? Звоните, пишите. Звоните, пишите, конечно.